Она плакала долго, очень долго, от ужаса и отчаяния, от жалости к себе и полной безысходности. Ей хотелось полностью излиться слезами, раствориться, высохнуть, исчезнуть, чтобы больше никогда не видеть ужасное чудовище, не слышать его грозный рык. Почему? За что? Почему она? Ей так хотелось назад домой, но ничего изменить было уже невозможно. Забылась тревожным сном, как в пропасть провалилась. Проснулась от холода, не поняв сразу, где находится. Память окатила ужасом, и девушка снова безудержно зарыдала. Но любые силы заканчиваются, даже на поплакать. Особенно, когда замерзла, и несколько дней крошки во рту не было. Заставила себя осмотреться. Обнаружила рядом с кроватью поднос с огромной чашкой ароматного отвара и несколькими кусочками сыра. Решив, что терять все равно уже нечего, выпила отвар. Он оказался горячим и сладким. Подумала, съела кусочек сыра. Потянула в сон. Ну и пусть, хоть умрет безболезненно. Завернулась в одеяло и уснула. На этот раз крепко и без сновидений. Проснулась она от шороха. На туалетном столике в углу сидел кот. Не просто большой, а громадный. В ярко-зеленых глазах поблескивали золотистые искорки. Принцесса села на кровати и с удивлением стала рассматривать зверя. Уж сколько она диковинных зверей повидала, но такого видела впервые. Коту, казалось, нравилось такое внимание. Он встал, продемонстрировав длинный пушистый хвост, потянулся и зевнул, показав острые клыки. Слезы опять полились сами собой. Зверь наклонил голову и укоризненно муркнул, мол, чего ты? Принцесса всхлипнула, размазала остатки слез по щекам и подошла к туалетному столику. Из зеркала на нее смотрело нечто красное, опухшее, с колтуном на голове. Зареветь в этот раз не позволил кот, легонько царапнув за руку. Не успела девушка охнуть, как он прыгнул в противоположный угол комнаты, открыв незаметную дверцу. За ней оказалась ванная, небольшая, но очень удобная, с кучей пузырьков, флакончиков и, как оказалось, даже с горячей водой. Кот еще раз муркнул и тактично вышел. Через час повеселевшая, замотанная в полотенце принцесса выплыла из ванной. На кровати лежало новое платье. Конечно, попроще, чем она привыкла носить, но вполне милое, и цвет удивительно оттенял ее глаза. Полностью приведя себя в порядок, девушка решилась таки выглянуть в окно. Она ожидала увидеть что угодно. Огромные рвы с крокодилами или человеческими костями, или заполненные клокочущей лавой и охраняемые чудовищами. Но не это. Сад, прекрасный сад, окружал замок. Вдалеке виднелись вершины гор. Заходящее солнце разукрасило горизонт в нежно-сиреневый цвет, плавно перетекающий в розовый. Уснула она поздно, любовалась звездным небом. Проснулась принцесса от громкого урчания. Кот опять сидел на столике в углу и гипнотизировал ее взглядом. Желудок заурчал снова, громче и требовательнее. Кот спрыгнул и уселся возле входной двери. Что, господин дракон тоже проголодался? Слез уже не было. Остались только горечь и разочарование. Мяу! Кот явно требовал следовать за ним. А вот и не пойду. Выискался гурман. Что, у плачущей еды сильно вкус портится? А он и эстет еще. Любит, чтобы блюдо красиво выглядело. Фиг ему. Принцесса, совершенно забыв воспитание. О каком воспитании может идти речь, если тебя съесть хотят? Сделала неприличный жест,
взлохматила волосы и вздохнула. Жаль, сажи нет, а то бы я ему показала. Мяу, не пойду. Жрать захочет, сам к еде притопает. Ну и дура, неожиданно сказал кот и вышел. Сиди дальше, лохудрой голодной. Пару секунд девушка пыталась понять происходящее. Потом бросилась за котом. Ты кого лохудрой назвал? Скотина хвостатая. Они вихрем пронеслись по длинному коридору, затем вниз по широкой лестнице. Принцесса даже не заметила, сколько этажей проскочила. Кот в гонке лидировал, а так хотелось дернуть его за хвост, да посильнее. Хвост мелькнул в конце холла и скрылся за резными дверями. «Все равно поймаю», – завопила девушка и влетела в зал, аккурат к столу дракона. «Доброе утро», – поздоровался дракон, намазывая гренку маслом. «Гренку будете?» Кот сидел рядом и спокойно лакал сливки из позолоченной пиалы. «Не могу ответить тем же», – принцесса сдула прядь, упавшую на глаза. «Буду, 2. Только аппетитно умяв гренки, 2 яйца всмятку и несколько сосисок, девушка подумала о том, что стол был сервирован на 3 персоны. Дракона, кота и выходит, что на нее. Может, он любит сытых жертв? Рука, тянувшаяся за очередной сосиской, замерла. «Чай, кофе или какао?» – любезно поинтересовался дракон. «Водки. Тогда советую вот эту, на травах. Очень хорошо для пищеварения». Дракон поднял графин, инкрустированный серебром. «Тогда какао. И для нервной системы», – закончил дракон. Кот фыркнул. «Может, вы меня уже съедите и все?» – устало спросила принцесса. «Это очень утомительно, вот так вот находиться в полной неопределенности». «Если есть в таком количестве, то неопределенность станет еще более полной», – ехидно заметил кот. Принцесса закусила губу и решила промолчать. «Я не собираюсь вас есть, так же, как кусать и царапать. За этим можете обратиться к нему». Дракон кивнул в сторону кота. У него рефлексы хорошо работают. А вот хватать за хвост, шкирку или ухо все-таки не советую. Вы же адекватная, и с глазомером у вас все в порядке. Располосует. Девушка потупилась. «Может, хотите прогуляться с котом?» – поинтересовался дракон. «Да, спасибо. Благодарю за завтрак. Все было очень вкусно». «Пойдем прогуляемся». Кот гордо прошествовал к двери. Возле замка оказалось неожиданно многолюдно. Девушки весело смеялись, переговаривались, играли. Кто-то рисовал, кто-то катался на лошадях. Принцесса шла медленно, удивленно осматриваясь. «Спрашивай», – предложил кот. Они как раз проходили мимо группы человек из 10, которые дружно подпрыгивали и извивались под ритмичную музыку. «Зачем?» «Что зачем?» «Зачем вот это все? Вам что, принцесс тут мало? Зачем вы вообще нас крадете?» «А вот это уже лучше. Присмотрись, вон там рыженькая, видишь?» Кот махнул головой в сторону. Принцесса прищурилась. «Кажется, да. Это же дочка соседнего короля». «Совершенно верно. Уже неделю тут. И если не ошибаюсь, именно с их королевством вы воюете уже лет так 30. А из-за чего, кстати, знаешь?» Принцесса пожала плечами. «Мне кажется, этого уже никто не помнит толком. С тех пор, как ты оказалась тут, ваше королевство больше не воюет». «Как это? Почему?» «У них появилась более важная и...» Кот поднял лапу, акцентируя внимание. «Общая проблема. Теперь они думают, как объединиться и вызволить вас. Но заодно
как противостоять вашему общему соседу, который, пользуясь возможностью, хочет загробастать оба ваши королевства». Принцесса ахнула. «Сначала ваши папаши укрепят границы, блокпосты, систему оповещения, потом соберут общий поход и отправятся за вами. По пути, а он очень неблизкий, сюда драконам только сутки лететь, а через горы вообще месяц пробираться. Начнут восстанавливать и ремонтировать все, что сами же за эти годы и разрушили. Мысль улавливаешь?» – уточнил кот и, дождавшись кивка, продолжил. «Потом будут двигаться через соседние государства, попутно нанимая разный люд на восстановление своих. Мужиков поди не осталось, вот-вот. И экономику поднимут, и генофонд взбодрят, заодно дипломатические связи обновят». «А когда сюда доберутся, что будет?» – не поняла принцесса. «А все хорошо будет. У нас в округе все тихо, мирно, спокойно. Последнюю местную принцессу мы лет 100 назад украли. Народ оценил, урок усвоил. И сам поумнел, и вашим окончательно мозги на место поставит. Особенно, когда последние научно-технические достижения покажет. Понимаешь?» «А этот, который третий?» – заволновалась принцесса. «Не переживай, все будет хорошо», – успокоил кот. «Что хорошо? У него нет принцессы. Вам нечем его шантажировать». «Можем и королеву умыкнуть, не проблема», – уверил кот. «Королевы у него тоже нет. Он, говорят, вообще не по королевам». «Ах, вот оно что. Это немного осложняет задачу. Но ничего, что-нибудь придумаем». «Слушай, наше королевство так далеко. Я понимаю, что вы в округе мир и порядок навели. Но какое вам дело до дальних стран? Мы котики за мир во всем мире. Все котики достойны ласкового слова, сметаны, покоя и тишины. А не вот этого всего, что вы, люди, вокруг нас устраиваете. Хочешь, считай это волонтерским движением», – гордо ответил кот. «У тебя имя-то есть, волонтер?» – насмешливо спросила принцесса. «Имен может быть много. Главное не имя, главное сущность», – философски ответил кот. «И что все эти принцессы тут делают? Ты же видела, что хотят, то и делают. Кто шьет, кто поет, кто на арфе играет, кто пироги печет». «Мда, я так понимаю, что гендерными стереотипами тут пованивать достаточно сильно», – съехидничала девушка. «Ой, вот только не надо тут носик морщить. Вон там конюшня, рядом спортзал, за ним полигон. Хочешь, из лука стреляй, хочешь, копья метай, кузница тоже имеется. Я же говорю, делай, что хочешь». «Хочу быть феей». «Феи пыльцой питаются и нектаром, они сосиски лопают». «Вот ты животное. Хорошо, а если я замуж хочу?» Принцесса вздернула подбородок и топнула ножкой. «Ну иди туда, в замуж. Как только мужа найдешь, так и с катертью дорога». «Ой, у нас тут такой анекдот был. Появилась у нас принцесса, такая вся из себя противостереотипная. Как раз в полном боевом облачении на полигоне скакала. А тут и рыцарь очередной нарисовался. Они регулярно наведываются. У них же все просто и четко, все в соответствии с этими самыми стереотипами. Дракона убить, принцессу значит освободить». Так он, ой, не могу, кот пырснул со смеху. Так вот рыцарь решил, что наша принцесса его соперник. Под латами харизмы-то не видно. Так до дракона и не доехал, ввязался в бой с соперником. Задиристый оказался кошмар. И что? Что было дальше? Глаза принцессы блестели от любопытства. «Ничего особенного». Уложили его как миленького на обе лопатки.
Забрала подняли, по щечке потрепали, поблагодарили за такую хорошую тренировку и удалились обедать. А рыцарь? Полежал немного, остыл, остатки мозгов собрал и к ужину заявился к дракону жениться. На драконе? А на дуру вроде не похоже, протянул кот. На принцессе, конечно. А она? А что она? Она ж принцесса, а он ни царство, ни наследство. Сюда ж большинство именно за полцарствами и являются. Учти это. Погоняла его, конечно, конкретно. Выгнала, да, погрустнела девушка. Почему выгнала? Нет. Вот вчера письмо прислали. Открыли школу боевых искусств. 4-й мальчишка на подходе. Хотя я подозреваю, что в этот раз будет девочка. Настоящая барышня. Пусть хоть немного постереотипничает. Так что, в замуж? А, не поняла принцесса. А, нет, пока нет. Ну смотри, куда дальше гулять пойдем? Вон там у нас водопад симпатичный. Ну пошли к водопаду. Слушай, а как так получается, что у вас тут столько женщин и ни одного скандала? А чего им скандалить? Они счастливы, всем довольны, хотят халву едят, хотят пряники. Хитро прищурился кот. Так не бывает, фыркнула принцесса. О, первая умная мысль за все время. Конечно, не бывает. Мы вам специальный состав подмешиваем, как солдатам. Куда подмешиваете? В сосиски. Глянь, какая ты стала спокойная. Не советую. Кот продемонстрировал когти. Принцесса спрятала руки за спину, подальше от соблазна. И как долго тут живут? Достаточно миролюбиво спросила она. По-разному. Одни замуж выходят, другие домой возвращаются. Не сразу, конечно. Кто-то тут поблизости остается жить, бизнес открывают. Несколько человек учиться уехали, дома им не разрешали, а тут, пожалуйста. А есть и такие, кто долго живет, все себя ищет, понять пытается, чего же хочет на самом деле. Принцесса задумалась. А почему вы сразу все не объясняете, хотя бы принцессам, чтобы не боялись? Ты бы поверила? Нет, призналась девушка. Вы люди странные. Пока все стадии принятия полноценно через себя не пропустите, не проживете их, дальше нормально жить не сможете. Гештальты у вас не закрываются, и указывать вам, как правильно поступать, бессмысленно. Можно только помочь самим найти решение и путь, выход из лабиринта. Кот помолчал. Так что? Что ты хочешь делать? Не знаю. У меня столько вопросов в голове сейчас крутится. Пошли, покажу вход в библиотеку. Может, там найдешь свой выход. Библиотека была громадная. Вряд ли человек смог прочитать все эти книги, будь у него даже 10 жизней. Принцесса совсем растерялась. А с чего мне начать? Попробуй начать с самого начала, усмехнулся кот. Сотворение. Вон та книга в кожаном переплете. А мне пора. Там пополнение прибыло. Адаптировать пора. Девушка долго не решалась раскрыть книгу. Провела пальцами по толстой, потемневшей от времени обложке. Наконец сдвинула серебряную защелку. Сначала было слово. И слово это было «Мяу». Громко разнеслось эхом по замку. Принцесса. Дракон громко всхрапнул и разбудил сам себя. Лапа затекла. Ящер аккуратно повернул голову. Принцесса похрапывала, пуская слюни. Дракон хвостом подтянул одеяло, нащупал будильник и выключил его.
Стараясь не разбудить принцессу, вытянул лапу, пошевелил когтями и выполз из пещеры. Светало. Он с удовольствием выпустил несколько колечек дыма и залюбовался отблесками зари на верхушках деревьев. «Ты чего так рано встал?» Кутаясь в одеяло, пришлепала принцесса. «Обуйся, простудишься». «Не-а». Принцесса забралась ногами на драконий хвост. «Ты же меня согреешь, правда?» «Кофе будешь?» — хмыкнул дракон. «Буду. А яичницу?» «И яичницу буду. И сосиски буду. И булочки. Я все буду. Я жуть какая голодная». «Тебя проще съесть самому, чем прокормить», — пробормотал дракон. «Ой, не начинай», — сморщила носик принцесса. «Как спалось?» «Прекрасно. Кошмары не мучили? С тобой-то рядом. Ты так храпел, что они разбежались. Тебе это не помешало спать, как убитая?» А я представила, что я на берегу моря, и прибой камешки переворачивает. «Может, рванешь?» — с надеждой спросил дракон. «Куда?» — не поняла принцесса. «На море. Там хорошо. Кошмары ушли, там нервишки и долечишь. Морской воздух для этого самое оно». «Сейчас, нет уж. Ни на какое море, ни в какие горы, ни на какие воды я не поеду. Мне и тут хорошо», — категорически заявила принцесса. «Надо было тебя тогда таки сожрать», — тихонько пробормотал дракон и поволок принцессу готовить завтрак. Глядя, как аппетитно она уплетает яичницу с сосисками, закусывая хлебом с маслом, дракон аккуратно поинтересовался: «Ты поправиться не боишься?» Не фафусь», – прошамкала принцесса. «Я у фефофравилась. Поэтому ты весь день в халате ходишь». «Аха, а можно добавки?» «Где оно у тебя все помещается?» – поразился дракон. «Надеюсь, что в грудях». Дракон фыркнул. «Да на тебя ни один приличный принц не позарится». «А зачем мне принц? Мне и тут хорошо». «Я пошутила, не бойся», – расхохоталась принцесса. «Хорошая была тарелка. Но посуда бьется к счастью. Хочешь еще счастья?» «Куда уж больше», – бормотал дракон, сгребая осколки. «Я уже все, меланхолически заметила принцесса и посыпала солью бутерброд с маслом. Она занесла была руку над третьим бутербродом, но передумала. «Пойду свежим воздухом подышу, что ли?» «Иди, погуляй», — согласился дракон. Дождавшись, когда принцесса уйдет подальше, дракон вытащил бумагу и чернила. «Отдам принцессу в полном расцвете сил из приличного королевства в хорошие руки. В еде неприхотлива, любит прогулки и играть в карты на раздевание. В приданное отсыплю драгоценных камней. Если заберете в течение 3 дней, бонус». Дракон быстренько написал несколько экземпляров и привязал к почтовым голубям. «Летите, касатики, летите», — с надеждой бормотал дракон, вглядываясь в уменьшающиеся точки в небе. Он вздохнул и, тихонько мурлыкая себе под нос: «Дракон и принцесса, они, если честно, ни пара, пошел ставить тесто на оладьи. Принцесса любила пышные, высокие, с медом и малиновым вареньем. Письма для дракона. «Милый Куся, я возвращаюсь к тебе. С этим мелочным жадным человеком совершенно невозможно жить. Жалеет для меня буквально все. Ни платья, ни туфель не допросишься. Только ворчит, что и так тряпья достаточно. Никакого эстетического вкуса. Не видит разницы между розовым и лососевым, вердепомовым
и морским зеленым. Мужлан какой-то. Спрашивает, зачем тебе 50-й бежевый лак? Как 50-й, если они все разные? Все разные. В общем, Куся, я решила, я возвращаюсь к тебе. У родителей я просто не помещусь. Сейчас упакую последние 10 оттенков и выезжаю. Твоя принцесса. Дракон вздохнул и открыл второе письмо. Глубоко уважаемый дракон, вынужден вам сообщить, что моя дрожайшая супруга решила меня покинуть и вернуться к вам. Она настолько часто меня этим шантажировала, что, признаться, я уже даже рад, что она решила реализовать свои угрозы. Ее не остановило даже новое крыло замка, которое я построил под ее гардеробные, тренажерные залы и прочие дамские салоны. Так что, если есть возможность, бегите. Думаю, дольше недели она сама в пещере не выдержит и вернется. Если вы случайно сожжете половину ее гардероба, в качестве моральной компенсации получите дюжину зажаренных кабанов. Держись, старик. Принц. Дорогой принц, признателен за своевременное оповещение. Постараюсь принять меры. Дорогу уже перекопал, парой сосен перегородил. Теперь ход за тобой. Запоминай, никогда, слышишь, никогда не отказывай жене. Всегда соглашайся и все разрешай. Она сама должна прийти к мнению, что ошиблась или ей это не нужно. Итак, несколько возможных вариантов. Дорогая, этот оттенок тебя старит. Этот фасон устарел. Это платье тебя полнит. У соседей точно такой же цвет стульев. Это платье скрывает твою великолепную грудь, делает тебя бледной и нездоровой. А у соседней королевы точно такое же, я вспомнил. Да, грудь подчеркивает шикарно, но совершенно не оттеняет твои глаза. А они у тебя прекрасны. Выглядит дешево, ты достойна лучшего. Для меня ты прекрасна во всем, особенно безо всего. Я тут и необитаемый остров в море присмотрел. Запомнил? Дальше можешь использовать различные вариации. Платье, которое полгода не носят, втихаря продавай заезжим артистам. Они их все равно переделают. А если принцесса увидит, скажешь, что она законодательница мод, и это просто похожая модель. Освободишь гардероб и немножко отобьешь стоимость. С обувью делай упор на здоровье ног, вен, позвоночника и на том, что у нее самая легкая и грациозная походка, что она порхает, как мотылек. А эти, тут вставишь нужное слово, делают ее похожей на бегемота. С прочими макияжами. Ну тебе жалко, что ли? Да хоть 101 оттенок. Пусть балуется. Кстати, можешь втихую смешивать несколько имеющихся и презентовать как эксклюзивную новинку. Поверит, я проверял. Вышлю флакон с жидкостью. Аккуратно побрызгай изнутри самые ужасные платья. Начнет чесаться, сама их выбросит. Для здоровья не опасно. Держись, старик, дракон. Дорогая принцесса, твое письмо застало меня на пороге. Срочно госпитализируюсь в связи с затянувшейся линькой. Если за время моего отсутствия ты приберешь всю эту шелуху из пещеры и продезинфицируешь ее, буду очень признателен. Кажется, я подхватил какого-то клеща, который ест все натуральное. Чешую, кожу, ткани. Ведро со шваброй на старом месте в углу. Твой дракон. Дракон отправил письма, проверил запасной выход из пещеры, а главный вход завалил большим валуном. Просто так, на всякий случай. Про Кусю великолепного. Грюкнула так, что задребежала посуда на столе.
«Кто это так входными дверьми хлопает?» – недовольно заметил кот Доминус, раскладывая пасьянс. «У нас нет входных дверей», – меланхолично заметил дракон, внимательно разглядывая кофейную гущу на дне чашки. Там вырисовывался какой-то хаос. «Что?» – одновременно оторвавшись от своих занятий, они переглянулись и вздрогнули. «Нет». Увы, было поздно. Ураган влетел в пещеру, швырнул шубу в угол, плюхнулся в кресло, чуть не раздавив сидящего там кота, и категорично объявил: «Я развожусь». «Муж в курсе?» – поинтересовался дракон, собирая осколки с пола. «Как он может быть в курсе, если мы с ним уже неделю не разговариваем?» – фыркнула принцесса. «Пироги есть?» «Есть, с рыбой», – ехидно прошипел кот, вытаскивая хвост из-под принцессы. «Фу, гадость! А какао?» «Молоко закончилось». Доминус довольно прищурился и, заметив выражение лица принцессы, тут же кивнул на дракона. Он выпил. И сливки тоже. Дракон укоризненно посмотрел на кота, а потом на принцессу. «И почему ты вдруг решила развестись?» «Он не справляется со своими обязанностями», – занервничала принцесса. Куся не бросился готовить чай, ставить тесто на оладьи, не выставил на стол 5 видов варенья: клубничное, земляничное, малиновое, вишневое и абрикосовое. Вместо этого уселся напротив и спросил: «Позволь полюбопытствовать, с какими именно?» «Делать меня счастливой». Голосок принцессы задрожал, из глаз полились слезы. То ли от обиды на мужа, то ли от равнодушия дракона. Вот уж от кого, а от него она никак не ожидала. Это его прямая и наипервейшая обязанность. Мужчины для того и созданы, чтобы женщин делать счастливыми. Да, да, да. Принцесса вскочила, покрутила пальчиком перед драконом и гневно уставилась на кота. Понял? Тот испугался и решил ретироваться подальше в угол. «И чего же ты хочешь для счастья?» – спокойно поинтересовался дракон. «Откуда же мне это знать? Это муж должен знать. Он для этого и нужен». Пока Куся приходил в себя от услышанного, Доминус вытащил из секретера пачку бумаги, перо и принялся быстро строчить. «Кому это ты пишешь?» – разозлилась принцесса. «Я пишу своему психологу. У меня сильная душевная травма, и физическая тоже», – огрызнулся кот, нервно подергивая отдавленным хвостом. «А может, стоит поговорить с мужем? Обсудить?» – аккуратно поинтересовался дракон. «Я девочка, я не могу навязываться», – поразилась принцесса. Ну да», – пробормотал кот. «Он же муж, он должен заботиться, быть внимательным. Видит, что что-то не то, что я грустная, значит, он должен меня спасать, искать, что меня порадует. Может, платьице новое или туфельки, сумочка, брошка замысловатая, серенада в конце концов». Принцесса шмыгнула носом. «В общем, я решила, нужно разводиться. Дочка с ним останется, а я буду по праздникам приезжать. В конце концов, принцу с ребенком гораздо легче устроиться в жизни, чем одинокой принцессе с ребенком». «А я согласен, полностью согласен», – воскликнул кот. Принцесса с Кусей изумленно переглянулись. «Если муж не знает, чего хочет жена, что это за муж? Что это за муж, я вас спрашиваю?» – возмущенно продолжил Доминус. «Жена, в конце концов, и сама поймет, чего хочет. Поймет, пойдет и возьмет. Я правильно понимаю?» – уточнил кот у принцессы. «Да», – кивнула та. «Вот-вот, если она сама это может, то зачем тогда ей муж? Совершенно незачем, так?» «Так».
Вот, абсолютно поддерживаю. Категорически, еще раз поддакнул Доминус. Вот и я подумала, выдохнула принцесса, что нужно разводиться. Я пока у тебя, Кусенька, поживу, но недолго, ты не беспокойся. Я тебя стеснять не собираюсь. Я уже все продумала. Ты мне тут башню построишь рядышком. Не сам, конечно, с моим будущим бывшим. Должен же он меня жилплощадью обеспечить. Мне по закону положено. Так вот, пока башня будет строиться, я с тобой поживу. Ничего, не переживай, я привыкшая к лишениям. Щечки принцессы порозовели, слезы высохли, голос зазвенел. Дракон молча встал и вышел. Вернулся с небольшим бочонком. Кот ловко метнул на стол 3 кубка. Куся также молча вышиб пробку и быстро их наполнил. Кот с принцессой не успели даже принюхаться, как кубок дракона опустел. «Ты бы хоть лимончиком закусил», – проворчала принцесса. «Вообще без меня распустился. Заодно и за тобой пригляжу, а то совсем от рук отбился. Пойду поищу, что там на кухне есть». Она выпорхнула из пещеры. С потолка громко упала паутинка. «Вот вы производите впечатление существа с интеллектом», защебетала, вернувшись и ловко расставляя закуски принцесса. Доминус поперхнулся, Куся закашлялся и быстро допил очередной кубок. «Так вот, Доминик». «Доминус», просипел кот. «Я и говорю, Мунис, мужчина должен быть чутким. Жена еще не поняла, чего хочет, а муж уже бежит». «Куда бежит?» У дракона наконец прорезался голос. «Бежит исполнять ее желание», – довольно закончила принцесса. «Ты закусывай, закусывай». «Так вот, когда башня будет построена, я переселяюсь туда, и мы объявляем конкурс». «Конкурс?» «Конкурс, да. Нужен же мне нормальный муж, в конце концов». Только я поняла, что мужа нужно брать помоложе, чтобы не испорченный еще был. Такой, знаешь, чистый, светлый, неискушенный. У тебя где-то картотека была. Завтра нужно просмотреть будет. Тебя по спинке постучать? Нет, сам? Ну ладно. Насколько помоложе? Наконец отдышался дракон. Лет на 15, не меньше. Принцесса хищно вгрызалась в запеченную курицу. А тебе, если я правильно помню, 20, отрезала принцесса. Придется срочно обновлять базу, пробормотал дракон и обратился к коту. Ты не помнишь, у кого там недавно мальчики родились? А башня, я так понимаю, должна быть высокая, поинтересовался кот. Конечно, оттуда вид лучше, подтвердила принцесса. Ага, и морщин с земли не видно, пробормотал кот. Кстати, о картотеке. Ты бы внес туда нашего принца. Он же уже не муж, то есть бывший муж. Как это? Для чего это? Выпрямилась принцесса. Ну как же, прищурился кот. Разведенный мужчина в самом расцвете сил. С ребенком, процедила принцесса. Уже готовый ребенок, можно не рожать. Если что, у него уже есть опыт обращения с младенцами, довольно подтвердил кот. Он все еще принц, возмущенно воскликнула принцесса. Это дело времени, пожал плечами дракон. Да и на семью больше времени остается. Ты рекламу дашь или мне самому заняться? Кот в ответ лишь махнул лапой. Да там и реклама не нужна будет. Завтра на рынке пару словечек шепну проверенным людям. Послезавтра очередь из невест будет у дворца. «У вас сколько гостевых комнат?» – деловито осведомился Доминус у принцессы. «Но если что, и втроем в одной поживут. Ничего страшного. Жених-то каков?» «Кстати, запамятовал. Свекор тоже холостой?»
Сколько этажей планируешь под башню? Дракон придвинул к себе бумагу. Я с твоим бывшим заодно и смету согласую. Эй, ты куда? Опять чашку разбила. Это к счастью, промурлыкал кот. С тебя фаршированная рыба в течение месяца. Заметана, протянул лапу дракон. Только сначала давай поставим входные двери. Лучше ворота, двойные, согласился кот.